Отчего в Аркастане березы шумят? Так как в Рашке все орки долбиться хотят. Эти твари нам всем своей дружбе клялись. Хаймер с Лиховом орки развалит дупло. Отчего ж так в России березы шумят? Так как оркам в дупло байрактары летят. Джавелин вас догонит, сотрет на говно. Отчего ж так сейчас в Рашке березы шумят? Так как орки в натуре долбиться хотят.